Саумсыз, исемегез ничек? Рахмат, исемем Ринат. Аллага шükür, сау, сәламәт. Ярар, менә без сезнең белән очраштык бүген Чорада. Һәм инде татар мәдәният үзәгендә. Сез бу чара турында нәрсәне беләсез? Әйтегез әле. Бу чара мине нәрсә белән кызыксындырды дип әйтсәм, мин төрле чараларга йөрергә тырышам инде, әйме? Бу чара инде, аталган безнең кандидат история тарихның кандидаты инде Камил Аблязов. Татарның тарихын әйтеп бирәчәк һәм аңар күп сораулар була бирергә һәм шуның өчен әлбәттә шундый чараны мин килергә мәҗбүр булам инде. Ихтыяҗым бар зур. Шуңа күрә мин бүген монда, Алла бирсә, бәлки сорауды бирербез берничә Камил Аблязовка. Чөнки татар тарихы, татар халкы, без бит бөек халык, без бит дәүләти халык. Дәүләти халык хәзерге дәрәҗәдә яшәргә тиеш түгел. Безнең дәрәҗәбез хәзер безнең бабаларыбызга җитми. Шуңа күрә ничек тә булса да аны күтәрергә кирәк. Шундый уйларым. Сездән менә бөтен нәрсәне менә дигән итеп сөйләп бирдегез. Шуңа күрә нәрсә көтәсез бу чарадан дип сорамыйм. Сөйләп бирдегез аны. Һәм инде кемдер белән таныштыгызмы, сөйләштегезме монда? Монда бүген бигрәк тә күп яшьләр килгән. Аллага шөкер. Бик яхшы итеп монда кабул иттеләр үзебезне. Ашамлыклар нәкъ менә шул татарча ашамлыклар, чәй, шунсыз чаралар булмый кебек. Һәм монда очрашу җире дип әйтер идем. Очраштым, нәкъ сезнең белән дә очраштым да, таныштым. Штабчыларны күрәм, күп кенә штабчылар да монда бар. Бик яхшы күренеш, яшьләрне күрергә монда бик шат. Чөнки яшьләр ул безнең киләчәк. Без күбесенчә төрле чараларда өлкәннәрне күрәбез. Бу чарада без яшьләрне күрәбез. Аллага шөкер, шулай булсын да, яшьләр дә булсын, олылар да булсын, бергәләшеп үз милләтебезне күтәрик дип калыйм шулай. Шундый шәп сүзләр. Зур рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын. Рахмат. Һәм инде чара бик матур үтсен. Алла бирсә, менә үз тарихыбыз турында күбрәк белергә язсын безгә, бу чарадан күп белем алып чыгарга язсын. Амин. Еще раз повторяю, никакого ислама в 1922 году мы не принимали. Мы могли принять его там с караханитами вместе, которые на самом деле приняли ислам. Мы соседи были по границе в 900 году. Но мы знали об исламе. Об этом подтверждают арабские миссионеры, которые через нас проходили, начиная с 850-750 года, через нашу территорию шли в Кашгар. Знать мы знали, но приняли мы его в 1320 году единомоментно. Не надо стесняться этого. Откуда дата 922 пример? Хан Узбек же был там. 1320 год. Я говорю вам точку зрения, которая выверена. С момента напечатания этой книги я проработал после этого 16 лет практически, чтобы понять, что я ошибался. Не только, в Булгар я там, конечно, не написал, но в любом случае говорю, эту ошибку я исключил сейчас. Просто себя не смешите. А для меня, чтобы испытать, можете свободно испытать на любом хазряте мои слова. На любом. Итак, и вы увидите, что человек не ориентируется вам, говоря истины, ислам это правильно. А как он сам, татарин, принял ислам и почему такой, он не знает. Да. Итак, поговорим о том, как знание истории может стать реальным ресурсом в настоящее время. Перейдем к Open Talk. Вы больше историк или предприниматель? Я жалею, что я раньше на пенсию не вышел. Вот это единственное жалко. У татар как? Çaylık yapaylık gerek, gayet Musa Tapargaylık. Ondan sonra da meçit kayıyoruz.
У нас у татар так принято. Сперва всю жизнь заготавливали деньги до 60 лет, а потом ходили в мечеть. Ну, я шучу, конечно. В мечеть надо ходить. Ну, такая жизнь. Сначала материальная, а потом уже моральная. Ну, вы как себя относите, к кому больше? Ну, почему бизнес? Я, работая в бизнесе, свободно занимался историей. Вот смотрите, 92 год, очень зябкий ноябрь в Ленинграде, решил зайти к Гумилеву. Гумилев фамилию знаете, правильно же? Все знают. Вот, пожалуйста, стоят эшелоны, а я с его учеником, Ивановым Виктор, отчество не помню, он занимался берестой какой-то, это Архангельской. Мы с ним почти 2,5 суток ждали, пока он выздоровеет, у него температура была. Потом меня завели к Гумилеву, я поимел с ним где-то часовую лекцию, в которой меня интересовал один вопрос, он простой. Я говорю, вы столько лет занимались, но перед этим я, конечно, прочел все его книги. Салям. Перед этим я прочел его, конечно, много книг параллельных, но его в том числе, конечно, все. Я за ним, вы, говорю, столько занимались археологией, ну, допустим, в Астрахани. Многие книги на этом базируются, знаете, китайские. А почему нет слова татарин у вас нигде? Вот ни в одной книжке. Ну и услышал чисто татарское, только на русском языке. Я инде, ну, понимаешь, вот так вот получается. Но, к сожалению, мы должны когда-то сказать об этом, что мы, кто мы или нет. Или, правда, мы ассимилируемся как тюрки среди нас. Здесь все зависит от личной позиции. Вот, пожалуйста, в бизнесе зашел Гумилев. Нормально же? Какими 3 словами бы вы описали татар? Татарский мужчина, возможно, даже. Для чего мы занимаемся историей? Для какого, так сказать, понимания? Что мы хотим понять? Вы должны понимать, вот мы сейчас сидим здесь, в шикарном зале, который построил какой-то супер, скорее всего, преуспевающий купец. Кому он его построил? Нам. Наши предки, надеюсь, все мы понимаем, что у нас есть предки, большие, шли волной до своей территории государства нашего сейчас России. Потом у меня там еще есть другие карты совсем заселения России, там отдельно как-нибудь встретимся. Шли сюда и выстраивали здесь вот и следующая, конечно, лекция, но на всякий случай говорю, кто были наши предки, вы мужчины. Чем занялся хан Бату, когда победил Гуюка, 1248 год. Он заложил Укек и Сарай-Бату и построил их. И так он построил больше 240 городов, из которых более 5 превышали, допустим, Рим, Лондон, Париж. Нет, Рим был в пределах нашей досягаемости 150-200 тысяч человек заселения. А вот Париж там, и Лондон, там по 50 тысяч человек, у наших города превосходили его. Это вам что-нибудь говорит? А какие города? Сарай-Бату, пожалуйста. Укек в соизмеримом состоянии с Москвой. У нас было 25 тысяч жителей, в Москве 7. Макша, пожалуйста, столица наша. Сарай-Берке, Сарай-Бату, Бахчисарай, Крым. Но это же все города, которые превышали 100 тысяч населения. Многие. Ну, не многие, 5. Но и какая городская цивилизация была выстроена. Ну, жалко, строителей, наверное, из вас нет никого, каменщиков. Каменщиков нет? Нету, все ученые, юристы, экономисты. Ну, хочу, ты каменщик, да? Отлично. Сейчас объяснишь, что такое в течение всего-навсего 100 лет построить более 200 кирпичных городов. Это почти все были оборудованы водопроводами и тому подобное, тому подобное. Большие. Это тяжело? Затраты высокие на них. Очень большие трудозатраты, потому что построить это за такой период. Ну вот какой маленький городишко взять у вас? Ну типа у нас районный центр какой-нибудь где-нибудь в Саратовской области. Ну, Балашов, 20 тысяч человек.
Вот представьте, таких городов надо было построить в год, ну, минимум 2 штуки, 3. Вот, ну, я не знаю, там, ну, в Татарстане я города плохо знаю, ну, какой-нибудь там мелкий городишко, не знаю, ну, не Альметьевск, конечно. Ну, а вот приезжаем, когда едем в Казань, Саратов этот, на Б, Бугульма, по-моему. Вот, ну, типа таких городов, тут кирпичных больше. Ну, там были, конечно, и это, усадебного типа, они все были. Кстати, многоэтажных домов не было, но в любом случае кирпичные. Вот представьте, кто были наши предки, вот ты спрашиваешь. Это устраивает такой ответ? А ты на Булгаре была? Нет, не была. Ну, вот там, видишь, там показывают водопровод, это все, Да. бани теплые. Белая мечеть. Ну, вот в большинстве крупных городов это было постоянно, это как бы, ну, визитной карточкой. Для этого есть воспоминания итальянских путешественников через нас, проходили через Орду. То есть одна женщина могла при нас сесть, приехать на корабле в Крым, пересесть, нанять лошадей, в смысле эту телегу, и спокойно доехать без никто ее не тронет до Пекина. Уровень развития. А если мы говорим о нынешних татарах? А? Если мы говорим о нынешних татарах нашего времени, возможно, вашего времени. Включая меня. А если вот Мы сейчас? крепко стоим на земле. Вот, ребят, слушайте. Мы крепко, конечно, стоим на земле. Это у нас качество хорошее. Но не на фундаменте. Потому что мы не знаем своей истории. Ты как строитель понимаешь, да? Да. То есть мы стоим очень крепко, но не на фундаменте. Фундамента, понимание истории, вот такие вопросы, чтобы не было, кто твои предки и как они сюда дошли, у нас, конечно, отсутствует. И то, что я говорю, с одного раза, конечно, впитать тяжело, но канал сделаем, будем там преподавать. Еще будут каналы, все равно сломаем лед. А ваша цитата в книге «Ваше имя татарин». Вы говорите о том, что не нужно стыдиться своего имени. Откуда, как это взрастить в себе? Как это, вот вы говорите про историю, о том, что важно знать свою историю. Как это взрастить, это желание изучать, знать, развиваться в этом? Никак. Вот любой, кто сейчас сидит здесь, он должен быть или татарином, или националистом. Я инде Ülensel'im. Или я инде Ülenmesin. Все. Все понимают татарский. Самоопределение. Ну и все. Вот только чувствуешь себя татарин, ты татарин. Не чувствуешь, не татарин. Я немножко не поняла вашего «я Ülensen», «я Ülenmesin». Немножко не поняла, то есть «Ülenерге», «Üzgekişlerge yara», ну как бы не приветствуется. Это нет. Здесь вот когда такие слова говорят, это говорят все. Не только там татары, особенно евреи, там еще кто-то. Эндогамность в популяции никто не отменял. И не отменяет. Дамир, я правильно выражаюсь? Речь идет о том, что чем более древняя нация и чем тверже она погружена в свою историю, то, соответственно, тем больше у нее шансов сохраниться на будущее, что, в принципе, очевидно. Я вот так это интерпретирую. Вы когда, у вас дети, у некоторых есть, у некоторых будут, там, внуки, вы же должны, для чего, куда стремиться им? Вы должны какой-то пример приводить. Пример, вот, 2000 лет пути, и мы еще стоим здесь. Это, между прочим, только нас здесь 6 миллионов. А вообще-то живет 3 миллиона в Иране и около миллиона в Афганистане. Это тоже наши древние татары. И 40 тысяч в Румынии. 42. Это все, это татары без... Это не те, которые сбежали с нашей территории, это которые там осели еще во времена Золотой Орды, как форпосты нашего влияния. Кажется, у нас есть вопрос. Давайте дадим микрофон человеку. Татары в Афганистане и татары в Иране. Тогда вот вопрос следующий. Если мы так давно были разделены, как бы кроме происхождения, как бы между нами разве есть что-то прям сильно общее на данный момент? Между улусами, Хубилай, Хулагу, Чагатай, наш улус, был такой механизм. То есть вот Хулагу, когда пошел завоевывать Малую Азию, ему обязаны были все ханы выделить войска. Мы выделили туда, значит, в свое время около 50 тысяч воинов.
с каждым воином уходила семья и все кибитки. То есть, если 50 тысяч ты выделил, это минимум, там уже ушло туда, как минимум, там 400 тысяч человек ушло. Kısaca İran'ı все говорят от Мисибут Хазбек Минича, Биршисы, Минвар Ебергендем Кишлерне и Бирши Сюллер Безнеча. Фарси, английский или татарский. Все это в райцентрах, все это только на татарском. У меня ребята там ночевали, прямо в домах. А вот, кстати, в Афганистане нет. Там все топонимы, гидронимы, аронимы, там все это практически на татарском. Кызылбаш, там, Савыксу, там все такое. А вот язык уже дари. Ну, вот все-таки, а можно ли говорить, то, что это все-таки татары? Потому что культура-то относительно нас, я думаю, у них сильно отличается в силу географической их позиции. Название не отвечает, культура, они себя все там считают татарами. И как тебя зовут? Нурислам. А? Нурислам. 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 Вот, допустим, имя мужчины в Афганистане. Нурислам, беру себя, Камиль татар. И везде так написано, и они себя представляют, как я сказал. Но просто, возможно... То есть они сохраняют в себе, что они все-таки не афганцы, а татары. Но мне кажется, все-таки это... Сейчас вот, кстати, герой, который прослужил в Афганистане. Мне пришлось, поскольку я свободно владею языками пушту-дари, мне пришлось заняться историей татар в Афганистане. Так вот, я изучал географический словарь Афганистана, который, несколько томов, которые были изданы во время правления Захир-Шаха. И к своему удивлению я обнаружил, когда я спрашивал, да, они относят себя потомкам воинов-татар в войске Чингисхана. До сих пор они относят себя. Почему? Даже название степи, где они проводят, как наши сабантуи, да, это называется степь Чингиза. Есть гора, тоже носит название Чингиза. Есть деревня, где была ставка Чингисхана, престол Чингиза. Это по их легендам, которые они передают из рода в род. И у них сейчас большое стремление, видя, как развивается, как высоко поднялся уровень татар в России, и они действительно хотят установить вот такие отношения. И более того, они, да, действительно переняли язык татар, но если брать этнографические материалы, да, связанные с одеждой, с обувью, особенно связанных с коневодством, это все фактически это татарская культура. И поэтому они сейчас и обращаются с просьбами, с тем, чтобы именно начать преподавание татарского языка. Очень хотят, чтобы молодежь училась у нас в татарских школах, университете. Во всяком случае, вот такое стремление у лидеров татар, афганских татар Афганистана есть. И действительно, вот Камиль Алимович, и более того, взять знаменитый Бабур-Нама, если вы там посмотрите имена предводителей войск, обязательно идет приставка татар. То есть они как раз именно себя сохранили память, откуда они, кому, какому народу принадлежат. Ну вот коротко. Я из Нижегородской области, мои родители из Нижегородской области, и нас называют мещарами. Насколько вы можете прокомментировать это? Мы татары, эти мещары, или не татары? Что нам говорить людям, которые говорят, что мы не татары? Это вот одно, это из мимикрий нашей истории. Первое — это вот навязывание булгар, второе — самоназвание булгар, эти мещари,
крымские или там какие-то северные татары, сибирские. К сожалению, это в практике, но это, конечно, к нам не имеет никакого отношения. В целом, конечно, мы относим себя только с названием татар. Это вы должны понимать. И когда говорят эти вот вещи, это, кстати, вы заметьте, что у других народов, с которыми мы совместно проживаем на нашей территории, уже давно практически вышло из обихода там, ты там Вятич, ты там Древович, ты там Олегович. То есть там уже стало, допустим, все потихонечку выравниваются под названием, допустим, русские. Также, допустим, хотя вот еще сохраняется в Мордовии, там верхний, нижний Мордова, но в любом случае Мордова. А вот как мы себя шинкуем, шинковать, знаете слово, да? Капусту шинковать. Вот как мы себя шинкуем, конечно, никто так не делает. Сегрегируем. Сегрегируем, разделяем. Да, слишком сильно. Но в любом случае, опять говорю, это насколько мы себе позволяем так говорить. Свои же шинкуют. Свои же, да. Как объяснить своим же? Свои же. Вот Саратовская область у нас там в свое время, сейчас меньше осталось, конечно, закрылись, но вот лет там 20 назад было 12 школ, там все работало. И я же патриот Татарстана. Мы, это, как его, литературу татарскую, учебники, все привезли к себе. И вот что получилось. Мы сейчас, взрослые люди, говорим «еде», а наши дети мы говорят «жиде». Без это без багарга, аллах карарга. И мы что получилось? Мы сами себе навязали язык. У нас, кстати, древний язык. Вот, ну, как мы с тобой говорим, нижегородский, это все древний язык, абсолютно. Берите Кашгари, он сейчас есть где-нибудь, наверное, в интеллекте сколько-то. И с удивлением увидели, что они нас еще и поправляют. На самом деле мы совершили, ну не ошибку, конечно, правильно сделали, принципиально-то многие в Казань поедут, там наверняка учиться. Но вот такая вещь. То есть нижегородский, ну скажем там, нижегородский диалект, он более древний, чем тот, который мы сейчас слышим от казанских совершенно. татар? В рунике это письмена на скалах для знатных каганов, это все остальное. Вот сейчас кто-нибудь, кто знает приблизительно хотя бы 70% татарского, особенно нашего, в рунике поймет те же самые 70%. Те же самые слова. Аударга, Ульде, Багарга, все там, прям там все. Карарга там, кстати, нету. Ай, Кёнь, Кояш. Правда, Кояш назван Кёнь, то есть солнце. Ну, в таком духе. И у меня такой вопрос. Вот территория нынешней Турции и бывшая Османская империя, есть ли какое-то сходство, с нами? То есть, нет, это не наша территория. По сути, язык у них как бы похож на наш. Но насколько их корни и наши корни, они связаны? Ситуация какая с языком? Мы должны понимать, что вот это пространство, которое было показано, конечно, был какой-то койни, такой говор, да, общепринятый. Среди, там же не одни татары были, там были уйгуры, теле, там многие племена были, якуты, енисейские киргизы, то есть там где-то около 25 племен, народов было. И среди наш язык протатарский, сейчас я работаю, чтобы исключить слово тюркский, потому что тюрки были во главе каганата всего 28 лет. И потом исчезли. Вопрос не в этом. Язык среди множества правящих родов был общепринятый с вкраплениями, как сейчас у нас в России. То есть русский, английский, татарский в нем, французский, немецкий. Вот сейчас в нашем языке, на котором мы разговариваем, это на самом деле общепринятый кайне, то есть говор среди народов. И также было с протатарским языком. То есть он был общим. Почему мы подходим? Мы поймем любого, а нас поймет только частично.
а мы поймем почти всех практически, и нас поймут. Вот у нас слово, допустим, хлеб. Ну так, возьмем хлеб. Эпей, икмек, нан, еще какой четвертый. Ну, кюмяч это пышка, да, ладно. Ну вот у нас на хлеб 3 названия, мы свободно все понимаем. А у азербайджанцев так только нан, допустим. У турков, я не знаю, наверное, тоже что-нибудь типа нана. Нан это персидское. А у нас есть и апейда, и кмекда, и нан, и мы все поймем. Вот этим мы отличаемся от многих. Кстати, единственный народ, если вам интересно, который не сделал таблицу Сводиша. Это такая знаменитая таблица, где берется 500 общеупотребляемых слов и сравнивается с родственными группами. Так вот, мы в этих родственных группах отсутствуем. Там есть казахи, каракалпаки, карачаевцы, узбеки, там киргизы, но у нас нет. Ну, мы недостойны сравнить свой язык с другими. Кстати, вот в Казани слово овца произносится неправильно. Сарек – это стадо, а куй, который мы все говорим здесь, это наше слово. Ну, там много таких несовпадений. Спасибо. Так, был еще один вопрос. В ходе повествования вы как бы говорили, есть источник, есть источник, есть источник. То есть вопрос, насколько этот источник вообще достоверен? То есть вы же знаете, как в исторической науке, как в источниковедении, да, если как бы источник один, это, можно сказать, как бабка на воде сказала. То есть насколько вот ваши источники достоверны, как бы, и как можете ли вы за них поручиться? Ну, допустим, мы возьмем английскую Магна-Карту, да, которую там Карл писал, все, и остальные как на нее ссылались. Это источник, да, то есть было такое в английском праве. Хорошо. Это акт. Второй вопрос. Приблизительно, сколько нашим летописям, русским, сколько нашим летописям, это тоже наши летописи, они нас тоже описывают, сколько нашим летописям лет? Ну, я не знаю, я же как бы... Правильно. Ни лекции не веду. Немного, не больше, чем 1200 лет. А китайцы записывали нас 5000 лет назад. Принцип составления династийных хроник Китая совсем другой. Хронику предыдущего этапа жизни, вот, допустим, революции, составляет последующая династия, которая обязана составить из записей очевидцев летопись. И так идет у них из поколения в поколение. То есть их восточные, скажем так, источники не такие, как у нас, да, скажем так, на Западе. Таких источников практически ни у одного народа, за исключением, возможно, Египта, папирусов этих знаменитых. Ну, я не беру Библию или там Тору, или это я не беру. Но в любом случае таких источников, наверное, ни у кого и нет. Кстати, мы там отражены, в основном там. А как вы относитесь к теории, то, что татары имеют связи со скифами? С кем? Со скифами. Говорю, весь путь я тебе показал, поэтапно. С 400 приблизительно 350 года до сегодняшнего дня. На этой дороге встречались, большой водоворот был жизненных ситуаций, но мы сохранили себя, мы сохранили наименование татары, мы сохранили какой-никакой, вот в моем лице, интерес и в вашем, если вы пришли на эту лекцию, мы сохранили интерес к своей истории. Ты же не пришел слушать историю скифов, а и слушаешь историю татар. Я тебе описываю ее, пожалуйста. Ты когда-нибудь слышал, что у нас было 3 государства? Не слышал. Вот тебе дописали. Почему необходимо считать вот татар, которые там в Китае где-то сейчас, и татар, которые сейчас находятся, вот, скажем так, на территории России, единым народом, если по сути пути разошлись давно? Вот этого вопроса добиваются все, и ответа тоже на него. Рахмет сизге. Правда, спасибо вам. Как минимум, у нас много мыслей в голове, я думаю, что у нас очень много мыслей в голове. Как минимум можем приобрести книгу, почитать ее и просто допустить, что возможно другой взгляд, другое мнение, и это тоже классно. Рахмет сизге, правда. Между Москвой и Саратовом большое расстояние, и не все знают о процессах, которые происходили в Саратове.
Камиль Эфенди – это один из крупнейших меценатов, современных меценатов по поддержке татаро-мусульманской культуры в Среднем Поволжье. Это строитель, который построил на свои деньги Саратовскую соборную мечеть. Это человек, который открыл и содержит татарскую гимназию в городе Саратове. Это для того, чтобы вы понимали его статус в Саратовской области, ну и в масштабах Татарстана он оказал непосредственное идеологическое влияние на ключевых историков Татарстана для того, чтобы они пересмотрели свои идеи об этногенезе татарской нации. И это мы видим как в семитомной истории татар это влияние, так и в огромном атласе Тартарика. Это то, что необходимо знать. Спасибо. Исәнмесез, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух баршагызга да. Мин шушы матур чарага килүемә бик шатмын. Һәм сезгә ике җыр бүләк итәсем килә. Беренчесе ул татар халык җыры. Безнең бер тарихи шәхесләребезнең берсе Илһам Шакиров репертуарыннан Ак калфак җыры. Һәм мин аны сезгә акапелла рәвештә җырлап карыйсым килә. Рәхим итеп тыңлагыз. Аялы бик яракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. 70 чакрым якын җир түгел, бер күрешү өчен килдек без. Ак калфагым төшердем кулдан, ак калфагым төшердем кулдан. Безнең дус иш белән ил тулган, ак калфагым төшердем кулдан. Безнең дус иш белән ил тулган. Безнең дус иш белән ил тулган. Рәхмәт.